Собирается новый дымоход. На фундамент укладывается гидроизоляция. В нижнюю часть помещаются емкости для сбора конденсата. Сверху керамзитобетонная оболочка. Она фиксируется цементным раствором. Элементы керамической трубы сажаются на герметик. Базальтовая вата служит прокладкой и защитит дымоход от перегрева. Для устойчивости внутрь помещается арматурный стержень. Снаружи дома дымоход выполнен из нержавеющей стали.